17-й день. Тикают часы. Идет время. Тикают часы. Идет время. А я все еще не верю в диагноз. Я просто такой человек. Это все ложь. Я говорю тихо, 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 тихо. Они меня преследуют. Они меня преследуют. Ведь я не сумасшедший. Это просто люди. Они просто заходят ко мне. Они не хотят, чтобы я их видел. Но они всегда рядом. Наступит день, когда они придут. Щелчок. Время думать. Щелчок.